пришло время кое-что вам рассказать. Тема очень интересная. Это работа, наверное, всей моей жизни, как вообще семена попадают на прилавки магазинов. Один гибрид – это примерно 8-10 лет. Ты просто перепродаешь семена. Откуда же семена у нетипичного фермера, что он фасует в своей упаковке, давайте разбираться. Добрый день, дорогие дачники, садоводы, огородники, все те, кто интересуется загородной жизнью. С вами Анна Акинина, нетипичный фермер. И да, пришло время кое-что вам рассказать. 8 лет вы знаете меня как блогера, как нетипичного фермера. 3,5 года вы знаете меня как предпринимателя. 3,5 года назад я открыла свой интернет-магазин, который называется «Нетипичный фермер», где можно приобрести все для сада и огорода. Чуть позже появилась линейка семян нетипичного фермера. Потом было производство наших светильников SteamFit, линейка удобрений Steam Garden. Конечно, мы не стоим на месте и развиваемся. Давайте я вам расскажу, что я делаю в теплицах. И тема очень интересная. Хочу, чтобы вы больше знали о семеноводстве и селекции. Откуда же семена у нетипичного фермера, что он фасует в своей упаковке, давайте разбираться. Дело в том, что в нашей стране немножечко не развита эта тема, никто людям не объяснял, откуда берутся семена, как их производят, кто такие селекционеры, как они работают, что делают производители семян, что делают агрофирмы и чем, собственно, все отличаются. Я являюсь агрофирмой, я продаю семена, которые я покупаю у производителей или семеноводческие компании, кто, собственно, производит семена. Мы от них получаем семенной материал. И многие, слыша это, говорят: ты просто перепродаешь семена. Если бы не было агрофирм, вы бы просто, дачники, не смогли получить семена, потому что производители продают семена только в больших упаковках. Они их производят и дальше идут по нескольким каналам продаж. Это теплицы, где выращивают урожай, потом урожай попадает к нам на полки магазинов, либо на рынке. И другое направление производителей семян – это когда производители продают их, чтобы агрофирмы распаковывали по маленьким цветным пакетикам, которые попадают в магазины, и, собственно, мы, дачники, их покупаем. А вот чтобы получить семенной материал, нужно обратиться к селекции. Что такое селекция? Скорее, это отдельные люди, селекционеры, которые всю свою жизнь посвятили тому, что скрещивали сорта и гибриды, чтобы получить тот материал, который чаще всего фасуется нам, дачникам, в пакетике. На самом деле, я считаю, что это уникальные люди, которые отдали всю свою жизнь, чтобы работать с растениями, работать в жарких теплицах. Это очень сложный труд, и в нашей стране действительно есть такая реальность, что селекционеров с каждым годом у нас остается все меньше. Это реалии нашей страны, может быть, даже мира. И, конечно, нужно ценить труд таких людей. Селекция в нашей стране стоит очень дорого, да и в любой другой стране. Вот представьте работу селекционера, который работает целыми днями в своей теплице, скрещивает сорта гибриды, выращивает, отбраковывает, выбирает лучшее, на следующий год сеет снова. И так, чтобы получить один гибрид, порой уходит 5, 7, 8 или 10 лет. Представляете, какая огромная работа. И, конечно, селекцией самостоятельно заниматься очень невыгодно. Как правило, селекционеры работают у производителей. Поэтому давайте определимся. Есть определенный цикл. Агрофирма, которая фасует семена в маленькие пакетики и продает их конечному потребителю. Производитель семян, который занимается семеноводством, выращивает сорта и гибриды. И есть селекция или селекционер, который создает гибрид или сорт. И есть, конечно, большие фирмы, где этот цикл полностью замкнут.
где и производят семена, и работают свои селекционеры, потом расфасовывают. Но таких компаний в нашей стране можно пересчитать на руке буквально по пальцам, их действительно мало. И сейчас я взялась за огромную работу и тоже буду заниматься семеноводством и селекцией. Конечно, работа предстоит просто нереально огромная. Это работа, наверное, всей моей жизни. Когда я вообще начинала заниматься просто продажей семян, мне сказали: Аня, ты понимаешь, что это на всю жизнь? Я сказала, что понимаю. И то, что сейчас происходит, это тот шаг, к которому я очень долго шла. Да, сначала я продавала чужие семена, сейчас тоже таких возможностей, чтобы купить свою теплицу производственную, у меня нет. И я сейчас арендую место, где мы будем, собственно, высаживать наши гибриды. Буду работать напрямую с селекционерами, которые будут мне во всем этом помогать. Я же гарантирую, что буду отбирать для вас самое лучшее и интересное. И выращивать буду на всех мировых площадках, потому что семеноводство очень интересная история. Даже если производитель семян, например, голландский, это не факт, что семена выращены в Голландии. Зачастую голландцы выращивают в Китае, в Индии или еще где-то. И в семеноводстве это нормальная практика, когда производитель выращивает в том регионе, где растения лучше растут. Сейчас, я надеюсь, вы немножечко разобрались, кто чем занимается и как вообще семена попадают на прилавки магазинов. История интересная, обещаю больше рассказывать, больше делиться, так сказать, внутренней кухней, потому что, может быть, производителей, селекционеров в стране еще есть, но блогеров среди них точно нет, которые вам все изнутри расскажут и покажут. И сегодня я нахожусь в рассадной теплице. Здесь посеяны уже томаты, посеяны перцы, огурцы. Кстати, огурцы отлично растут в условиях Подмосковья, успевают созреть несколько урожаев, поэтому есть селекция, которая ведется в нашей стране, есть селекция, которая ведется в каких-то теплых странах, либо просто на юге России. Тоже буду вам все освещать и рассказывать. Пока давайте посмотрим, что вообще есть в теплице и как ведутся рабочие процессы. Итак, что же будем производить мы, с чем мы будем работать? Это, безусловно, томаты. Посмотрите, передо мной несколько рассадных ящиков томатов, и из них мы уже будем выбирать гибриды, которые понравятся. И только на следующий год мы уже выберем то, что действительно оценят дачники, то, что будет отработано. Я буду делиться с вами всеми этапами. Смотрите, везде расклеены клеевые ловушки, желтые и голубые, все как в наших домашних теплицах. В производственных происходит все то же самое. Смотрите, здесь высажены перцы. И можно видеть, у некоторых перцев очень плохая всхожесть, у некоторых хорошая. Это семенной материал, который произвели в Ростове. И сейчас в Подмосковье мы будем тестировать и отбирать что-то интересное, то, что понравится, а может быть не понравится нам в дальнейшем. Смотрите, передо мной растут салаты. Салаты тоже в селекции, тоже можно будет выбрать что-то интересное. Попозже я вас обязательно познакомлю с селекционерами, которые работают над овощами, потому что над каждой культурой работает свой селекционер. Человек действительно всю свою жизнь занимается чем-то одним. И даже если взять, допустим, например, овощ, томат, каждый селекционер занимается определенной группой. Например, это индетерминантные томаты или детерминантные, или селекционер занимается только черри-томатами. То есть нет такого, что один селекционер и у него там миллион культур. И салаты, и перцы, и фасоль, и баклажаны и так далее. Это очень интересная работа, о которой мы с вами еще поговорим. Это теплица рассадная, она работает круглый год, зимой она отапливается. Можете посмотреть по бокам, есть такие трубы, в трубах течет горячая вода, работает котел. И если поднять вот эту вот белую агроткань, то тоже будут проложены трубы, которые подогревают снизу грунт. Также висят лампы, которые досвечивают растения, и они же немножечко нагреваются и дают тоже определенное тепло. Вот так сейчас теплица выглядит. Сейчас у нас
апрель, и совсем скоро здесь все откроется, и уже будет следующий оборот, когда заберут всю рассадку, посадят уже овощные культуры прямо в грядке. Ну что, друзья, рассказала вам о проекте, о котором молчала последние полгода, хотя работа велась. Здесь уже посажены мои гибридики, из которых я буду выбирать растения. Уже идет селекционная работа, которая будет закладываться на несколько лет вперед. И буду обо всех этапах еще вам рассказывать. Расскажу очень много интересного, того, что действительно никогда не освещается, и вряд ли вы откуда-то услышите и узнаете. Мне хочется, чтобы вы задавали вопросы, тема интересная. Конечно, подписывайтесь на мой канал, если не подписаны. Я всем рада, всех жду. Одним глазком давайте заглянем в теплицу, где уже растут взрослые растения. Как это вкусно! Я до сих пор не могу поверить, что у меня такая идеальная работа. Господи, как тут красиво! Так в селекционной теплице выглядят огурцы во взрослом состоянии. Я вам обязательно расскажу, как происходит селекция огурца. Это очень длительный процесс. Один гибрид — это примерно 8-10 лет. Сначала производятся линии, потом после этого отбираются лучшие комбинации, потом еще 3 года комбинации смотрят. А я кайфую, лопаю огурцы. Вот так вот это выглядит, это огромный масштаб, теплиц таких тут много. А с вами был Нетипичный фермер. Увидимся в следующих видео. Я вас люблю.